Котовському міському будинку культури до 90-річчя Котовського району були проведені урочистості. Біля будинку культури проведені різноманітні виставки як продукції підприємств Котовщини, так і творів народних майстрів. Зі словами привітання виступили голова Котовської районної ради Олег Бордюжа, голова Котовської районної державної адміністрації Володимир Сенько, депутати Одеської обласної ради Олександр Кравець та Анатолій Вазіян. Також до жителів Котовського району звернувся і заступник губернатора Одеської області Петро Хлицов. Уважаемые, глубоко уважаемые жители Котовского района, особо теплые слова ветеранам, которые находятся в этом зале и детишкам, которые тоже пришли отметить день рождения района. Вы знаете, очень хорошая была историческая справка о районе. 90 лет района это даже больше, чем области, потому что мы два года назад отметили 80 лет области. Вы немножко впереди. В первую очередь я хочу поздравить вас с этим праздником с Днем Независимости, который будет у нас через два дня, и в первую очередь пожелать от нашего губернатора Галлича Матвейчука, самого главного – уверенности в завтрашнем дне. Мы не стоим на месте. Конечно, не так мы двигаемся, как хотелось бы, и недостатки есть. Мы их видим, поверьте, да. И в один день их никто не устранит. Таких волшебников нету. Можно много говорить и много делать, но недостатки сразу мы не устраним. Но у нас есть уверенность, что мы общими усилиями это сделаем. Народный бюджет, многие не верят в это. А ведь эта программа работает только в Одесской области. И благодаря губернатору она реализуется. Народный медосмотр, школьный автобус, очень много дел. Открытие детских садиков, газ идет по району. Очень много говорить. В прошлом году более 8 тысяч добрых дел. Знаете, нет еще книги такой толстой, чтобы опубликовать эти добрые дела. И эти добрые дела делаются, конечно, и в Котовском районе. Я хочу по поручению губернатора пожелать, чтобы в районе было всегда почет, и уважение ветеранам. Чтобы детишки, которые пойдут сегодня в детский садик и ходят в детский садик и в школу, получали хорошие знания. Дети – это наше богатство. Я хочу, чтобы наше богатство преображалось, приумножалось и шло вперед. С открытыми глазами, с, с улыбкой и с уверенностью в завтрашнем дне. А мы будем работать и помогать. Конечно, ветераны. Прозвучало очень много теплых слов, и история района очень большая. Герои социалистического труда, ордена Ленина. Власть никогда не забывала тех, кто трудился в этом районе. И сегодня я по поручению губернатора вручу тоже грамоты. И хочу сказать, что мы направили документы... Петр Ильич, э, это наша военная тайна. Да, в Кабин, чтобы отдельным указом правительство нашей страны отметило работу жителей Котовского района. Еще раз вас с праздником, самые лучшие теплые пожелания, счастья, здоровья, любви. Хороший жизнь далі на всіх присутніх чекала яскрава культурна програма з участю як місцевих народних колективів та талантів, а також майстрів культури одеської філармонії.